ключ от номера приятного отдыха. Я же сказал, будешь себя плохо вести, я тебя выгоню. Сэр, прибыло долгожданное семейство Костяшкиных. Да, как раз вовремя. О, нет, стоять! Мне пора в отпуск. В следующем году вас ждут монстрические каникулы. Что, круиз? Сюрприз! О, не-не-не-не-не. Папа! Итак, улыбочку. Зацени, Драк, тут настоящий рай! Олимпийский бассейн! Я возьму шведский стол! Роскошная зона спа! Да, умереть можно. Прямо как наш отель, только на воде. Это же... Красавчик. Ну все, спасибо. Монстры на каникулах 3. О, нет, его сейчас тошнит.